Сегодня 30 октября. Строим каминчик. Так он уже выглядит. Вот штука интересная. Протесная. Вот такая штучка. Вот так раз вытаскивается. И прочищается. Пока трогать не буду. Еще не укрепленно. Сейчас будем делать, устанавливать дверь. Дверцу. Пока так. 30 октября. Камин лежит наш в разложенном виде. Это еще надо уложить каждый изразец. Вот так вот. У нас тут радио. Так, работаем. А на улице-то что у нас, а? 30 октября. А на улице снег. Что-то рановато. Люди, рановато. Рановато. По полной программе снег. И сейчас это снег. Да. О, ладненько. Всем привет.